Это был наш с ней июнь. Когда-то, но он же все-таки был. Она твердила, что уже 3 года прошло, но я почему-то ее не забыл. Морочил голову приветами редкими, уходил, когда хотел, приходил, когда вздумается. Дверь закрывал своими фразами едкими, мне было абсолютно плевать, что она мучается и не спит сутками. Иногда мне казалось, что я к ней совсем не хотела, и это казалось, я мешал с никотином и алкоголем. Я касался множества губ, рук и тел, но почему-то на утро меня тянуло к ней, как магнитом. И она, горя в чужих и сильных руках, даже не подозревала, что он умнее меня и никогда ее не оставит. И если пару лет она обо мне вспоминала, то на 3-й год научилась спать спокойно. Я изредка вижу ее на улице, в парке или в своих мыслях. И так охота подойти и извиниться за самого себя. Но я это знаю. Она больше не танцует на этих граблях, и поэтому я 1/2 года постоянно хожу мимо, вечно себя виня. Где-то здесь, на этой планете, люди перестали беречь людей, а потом пьют, жалеют и идут ко дну. Среди всех мудреных идей она мне сказала одну спустя 3 года. Все я палачи, признаю свою вину.